Путин объявил перемирие, но что-то недолгое и ненадежное. Трамп ставит российскому диктатору ультиматумы и дедлайны, новые и последние. Россия стягивает армию к границам НАТО, ожидаемо и небезопасно. Песков ждет сигналов к миру, живо и зря. Лавров разбрасывается ультиматумами, заезжено и целенаправленно. Украина атакует военные объекты Кремля справедливо и резонно. Главные новости дня, коротко и понятно, рассказываем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Услова. Российский диктатор Путин вылез на Совете законодателей и объявил, военное перемирие. вниз дни скрепного праздничка 80-летия победы. С 0.00 7 на 8 мая до 0.00 с мая 10 на 11. -е. По решению Верховного Главнокомандующего Вооруженными Силами Ра Владимира Путина, исходя из, послушайте, гуманитарных соображений, значит, террористы, убийцы, россияне в дни 80-летней годовщины победы с 0 часов 7 на 8 мая до 0 часов с 10 на 11 российская сторона объявляет перемирие. На этот период останавливаются, мол, все боевые действия. Россия считает, что украинская сторона должна последовать этому примеру. А украинская сторона уже отреагировала, и Андрей Коваленко, руководитель Центра противодействия и дезинформации, не верит этому перемирию Путина и задает резонный вопрос. А почему оно неполноценное и неполномасштабное? Это не что другое, как манипуляция. Ведь мы-то как раз 47 дней как готовы к перемирию, и не на пару дней, а как минимум на 30. И в целом боремся за длительный прочный мир. Встреча прекрасная. Атмосфера из волнован Зеленский Доволен Путиным нет. Такой расклад нам по душе. Американский президент Дональд Трамп положительно отозвался о своем разговоре с президентом украинским Владимиром Зеленским в Базилике Святого Петра в эту субботу и добавил, следующие несколько дней покажут, был ли прогресс. Также Трамп ответил на вопрос журналиста, готов ли, по его мнению, Зеленский поступить с Крымом. И ответ этот прозвучал так. Думаю, что да. Послушайте, Крым был 12 лет назад. Это еще был президент Обама они отдали его без единого выстрела, так что не говорите со мной о Крыме. Поговорите лучше с Обамой и Байденом о Крыме. Я вижу, что Зеленский таки стал спокойнее. Думаю, что он понимает картину. Я думаю, что он хочет заключить сделку». Отвечая на вопрос об изменении в отношениях с Зеленским после резонансной перепалки лидера в Белом доме 28 февраля, Трамп сказал, у нас был небольшой спор, потому что я не согласился с тем, что он сказал, и это было нормально для меня, камеры работали в это время. Но я понимаю, что Зеленский оказался в тяжелом положении, сложная ситуация. Он боролся с гораздо большей силой, это было гораздо труднее, чем они себе представляли. Им помогло то, что мы дали им оружие, и, опять говорит Трамп, наличные деньги в 350 каких-то миллиардов долларов, которых на самом деле 104-107, но сейчас Зеленский стал более спокойным, я думаю, он хочет заключить соглашение, повторил Трамп тональность Трампа в отношении российского диктатора от горячо теплой превращается в обжигающую в негативной коннотации. Уже раз в четвертый за четыре дня Трамп призвал Путина прекратить войну и подписать сделку. Путину нужно продемонстрировать приверженность к прекращению войны в Украине, заявил американский лидер и на это диктатору российскому дал две недели. По истечению такого срока Трамп сделает вывод, можно ли вообще доверять Путину хоть в чем-то. Я хочу, чтобы Путин прекратил стрелять, сел и подписал сделку. Я считаю, что у нас есть есть условия для заключения сделки, и я хочу, чтобы он подписал ее, покончил с этим и просто вернулся к жизни, сказал Трамп. Забывает он, конечно, что для Путина война – это и есть его щедушная жизнь. По ее окончанию закончится и он сам и его хлипкий прогнивший насквозь режим. Вот что и есть одной из главных причин, первопричин, почему Путин готов продлевать до бесконечности. Да кто же ему позволит? Тот же Трамп, который раз заявил разочарован, разочарован недавними ракетными ударами России по Киеву. Такая критика в адрес Путина прорезалась снова силой из уст Трампа как раз таки после 15-минутного разговора с Зеленским в соборе Святого Петра. Это была особая встреча внутри высокого нефа базилики. Мужчины в черных мантиях пришли с двумя красными креслами, охранники, агенты секретной службы США и чиновники создавали напряженную атмосферу. Рядом с входной дверью Трамп и Зеленский лицом к лицу, не за столом переговоров, а просто за двумя стульями сидели. Сенен раскрывает тайны ватиканских переговоров и также без Комбинация отмечает, после них. После этого тет -тет разговора риторика Трампа изменилась. Однако, учитывая коловратность посыл... посылов Дональда в отношении Кремля, в прошлом остается вопрос, насколько длительной будет его критическая позиция. Несмотря на символизм места, Ватикан как центр призывов к миру, конкретных результатов встречи по прекращению войны не озвучено. Подробности разговора остаются тайными. Известно лишь, что Зеленский просил больше оружия, а также тема Крыма могла обсуждаться. Трамп же признал, что процесс мирного урегулирования оказался труднее, чем он ожидал и заявил, что удивлен и разочарован ракетными ударами России по Киеву во время переговоров и предположил, что Путин водит его за нос. Госсекретарь США Марко Рубио подытожил ситуацию, сказав, что эта неделя будет действительно решающей. Прекрасно, конечно, что и встреча состоялась, и эмоции у Трампа положительные. Теперь дело за малым, а точнее за многим, за действиями. Да, США находятся на пути к исправлению и достижению справедливого мира, но Трампу пора конкретными шагами, а не извилистыми фразами демонстрировать и самому Путину и уже своему электорату силу, решимость и давление на Россию. Пока репутацию Штатов как сильного союзника и надежного гаранта не рассыпалась в труху, говорит в нашем эфире политехнолог Тарас Сокородник. Они находятся уже на верном пути. Они могут все, что угодно говорить. Но движение я вижу в правильном направлении. И они будут вынуждены возвращаться куда нужно, но с такими имиджевыми потерями, которые можно было и не нести. Если бы они с самого начала не занимались этой дуристикой, а помогали бы Украине и Европе просто и уверенно добивать Россию, разве кто-то в Европе задавал бы дурацкие вопросы, нужно ли платить 5% ВВП и закупать американское оружие? Нет, конечно. Риторика явно изменилась, потому что уже стало ясно, что не все так просто, как изначально. Плюс позиция России. Путину давалась возможность с сохранением лица выйти из этой войны, но он этим шансом не воспользовался. Они полагают, что время работает на них, хотя это не так и продолжают быковать. В самом неудобном положении оказывается сам Трамп. Уже идет критика в СМИ, чаще конгрессмены задают неудобные вопросы, почему Америка выглядит слабой. Все на это смотрят и задаются вопросом, а функциональная ли государственная машина Соединенных Штатов Америки? Да мы давно должны дать понять Путину четко и ясно, что мы не дураки, готовы превратить его и его страну в корм для рыб, соглашается с нами с загородним республиканский сенатор Джон Милли Кеннеди. Давить обманщика пока не ядеркой, но с санкциями нефтью и сансами по нефти, призывает Кеннеди. Путин нарушил все обещания, которые давал Трампу. Он хочет сохранить всю территорию, которую он захватил. Он хочет запретить Украине вступить в НАТО. Думаю, он думает, что мы его боимся. Он обманывал Трампа на каждом шагу. Он проявил неуважение. Я думаю, что Путин считает, что Америка взяла скоростной поезд в город дураков. Он думает, что мы его боимся. И он будет продолжать так себя вести, пока не поймет, что за свои действия придется дорого заплатить. Я не думаю, что станет лучше, пока мы не дадим понять Путину, что мы готовы превратить его и его страну в корм для рыб. Я не говорю о ядерном оружии. Я бы начал с нефти. А у Путина тем временем повылазила и повылазили невидим действий. А слеп рот кремлевского диктатора Дима Пескови выпрыгнул с очередным заявлением о том, что это якобы РФ ждет сигнала от Украины относительно прямых переговоров. А Москва демонстрирует готовность вести такой контакт без предварительных условий. Ну, были такие слова. Продолжается специальная военная операция. Продолжается усилия Соединенных Штатов. в мирное русло. Неоднократно уже подтверждалась готовность российской стороны, подтверждалась президентом. И готовность российской стороны без каких-либо самом деле все и без сигналов, и без светофоров. Ясно, белым по черному Песков снова манипулирует. Когда Россия говорит о готовности начать переговоры, они почему-то забывают прекратить огонь или вспоминают на пару дней. Полное прекращение огня, безусловное, без этого все. Что говорят россияне, это манипуляции, попытки выставить себя миротворцами. Не более. Правомерно отмечает руководитель Центра противодействия дезинформации при СНБУ Андрей Коваленко. Ведь вся готовность России к миру как на ладони. Огонь на фронте продолжается, шахеды продолжают летать. А при этом представители кровавого путинского режима свои циничные убийства мирного украинского населения продолжают прикрывать фиговым листком лжи, вранья и провокаций. В очередной раз демонстрируя Трампу, что надо просто перестать стрелять схема нерабочая. Уже наполовину выведенный из строя конь иностранных дел РФ Сергей Лавров в интервью журналу «О продлил заведенную Песковым шарманку. Он заявил, что это Зеленский должен отменить запрет на переговоры с главой Кремля. При этом зачем, непонятно. Ведь параллельно с этим желанием Лавров озвучил новые условия, выдвинув две основы для окончательного и отвечающего интересам безопасности несчастной России урегулирования украинского кризиса. Первое – это, ну, конечно же, запрет на вступление Украины в НАТО. Вторая – отмена законов, касающихся физического истребления всего русского языка, СМИ, культуры, традиций, канонического православия. А также ряд других поразительных и болезненных требований. Это международное признание российской аннексии Крыма, Донецкой, Луганской, Херсонской и Запорожской областей. Юридическое закрепление всех обязательств Украины. Они должны носить бессрочный характер и механизмы обеспечения. Демилитаризация, куда же без нее, и она, она, денацификация Украины. Отмена санкций еще захотели судебных исков и ордеров на арест и возврат замороженных активов РФ. Мы также будем добиваться надежной гарантии безопасности Российской Федерации от угроз, создаваемых враждебной деятельностью НАТО, Евросоюза и их отдельных государств-членов на наших западных границах, добавил Лавров. А лучше бы добились выделения мест в Дурдоме или в Гаге. Ранее в интервью CBS Лавров также нагло соврал, что во время массированного обстрела Киева, в результате которого погибли по меньшей мере 12 человек и пострадали почти сотня, атаковали не абсолютно гражданский объект. Это интересно как? Это на 5% не гражданский, на 50% в подвале прятали натовских наемников? Журналистка CBS News Маргарет Брэннон спросила министра иностранных дел РФ Сергея Лаврова, зачем им убивать мирных жителей, когда Украина заявила о готовности к прекращению огня. В ответ он снова соврал, что российская армия наносит удары только по военным целям или по гражданским объектам, которые используются военными, в отличие от режима Зеленского. Так вы как раз это и сознательно делаете и бьете только лишь по гражданским. Словом повторил Лавров отборный и заезженный набор пропагандистского бреда. До да новые заявления Лаврова вообще перечеркивают предложение мирного соглашения со стороны Трампа, отмечают аналитики СВИ и как раз демонстрируют, что это Россия, именно она со своей стороны не готова идти ни на какие территориальные уступки, которые предусматривают план администрации Дональда Трампа. Несмотря на то, что в интервью CBS News Лавров заявил, что Кремль якобы не прочь уступок и готовит искать баланс интересов в вопросах относительно Украины, тут же он подчеркнул, что Россия не ведет переговоров относительно своей территории когда его спросили о статусе оккупированного Крыма в текущих переговорах. Я не думаю, что какие-либо изменения возможны, заявил Лавров. И в ответ на вопрос о том, готов ли Кремль рассмотреть вопрос о передаче контроля над Запорожской атомной электростанцией, которую Россия сейчас оккупирует, также сказал нет. Представитель российского МИД Маша Алкаша Захарова также на днях вновь заявила, что российские захватчики претендуют на захват всей территории России, которую они незаконно вписали в свою попранную сто раз самим же Путиным конституцию, и которая, по ее словам, включает Донецк, Луганскую, Запорожскую и Херсонскую области. Эти новые заявления Лаврова и других российских официальных лиц прямо противоречат предложенной администрации Трампа основе для соглашения о мире, которая включает взаимные территориальные уступки, в частности возвращение Украине территорий в Харьковской области из АЭС. Украина остается открытой для добросовестного диалога с Россией и готова рассматривать территориальные вопросы, в то время как Россия не делает никаких уступок со своей стороны и настаивает на условиях равнозначных капитуляции Украины. Да, это капитуляция. Министр обороны Германии Борис Писториус предупреждает о том, что мирный план Трампа может таить в себе, мягко говоря, невыгодные для Украины условия и не советует подписывать то, что может быть чревато последствиями для безопасности как Украины, так и всей Европы. А если уступки и будут, то они как минимум должны быть соразмерны гарантиям безопасности для нашей страны. Украина знала, что ей, возможно, придется уступить часть территории, чтобы достичь прочного соглашения о прекращении огня. Но они, безусловно, не зайдут так далеко или не должны заходить так далеко, как это предусмотрено в последнем предложении американского президента. Украина сама могла бы получить год назад то, что было включено в это фактически через капитуляцию. Я не вижу никакой выгоды Украине соглашаться если Украина будет побеждена и оккупирована страной-агрессором, даже если не вся, а большая ее часть, это будет максимальная угроза для территории НАТО, в частности для соседних стран, таких как Молдова и Грузия. Речь идет не только о солидарности с Украиной, речь идет о нашей безопасности и мире в Европе. Тем более, есть, что как раз такие будущие посягания на эту безопасность, да и сегодняшний, лелеет в мечтах и планах Россия и уже готовит новую армию границ НАТО. Новая война может начаться в ближайшие годы, предупреждает издание The Wall Street Journal. Пока мировое внимание приковано к боевым действиям в Украине, Россия тихо наращивает военное присутствие вдоль других участков своей границы с Европой. В городе Петрозаводск, это примерно в 160 километрах от Финляндии, россияне расширяют базы для создания нового армейского командования, которое в течение нескольких лет должно возглавить десятки тысяч военнослужащих. Западные аналитики и разведка считают, эти силы готовятся к войне с НАТО. В частности, по мнению директора Центра анализа за стратегии и технологии Москве Руслана Пухова, по возвращении из Украины войска будут рассматривать Финляндию, присоединившуюся к НАТО, как противника. Россия в этом году увеличила военные расходы до более чем 6% ВВП, что значительно более 3,6% к началу войны. Для сравнения, в прошлом году Штаты израсходовали на оборону 3,4% своего ВВП, а средний показатель среди стран ЕС составил 2,1%. По словам командующего американскими силами в Европе Кристофера Каволи, российская армия сейчас превышает свои довоенную численность. В докладе датской разведки в феврале говорилось, что Россия может начать большую войну в Европе в течение пяти лет. В случае ослабления НАТО. Западные военные предупреждают, заключение перемирия в Украине позволит Кремлю еще быстрее перевооружить свои силы. Страны НАТО на восточном фланге укрепляют границы, устанавливают противотанковые заграждения, роют траншеи, возвращаются к практике использования противопехотных мин. В частности, это уже делают Польша, Эстония, Латвия и Литва. По словам старшего научного сотрудника фонда Карнеги Майкла Кофмана, полномасштабный конфликт с НАТО возможен в перспективе 70 лет в зависимости от развития ситуации. Чтобы сосредоточить силы на Западе, в прошлом году Кремль реформировал военную структуру, создав новые военные округа, ориентированные на оборону Москвы и Петербурга. В столичном военном округе налаживается интеграция транспортной сети с Беларусью. Основное расширение происходит в Ленинградском военном округе, граничащем с Эстонией, Латвией и Финляндией. Западные разведданные указывают, что бригады здесь будут расширены в дивизии, в численности около 10 тысяч военнослужащих. В Петрозаводске планируется строительство новых казарм, полигонов и складов для обеспечения растущих потребностей армии. По данным группы Blackbird Group, которая анализирует спутниковые снимки, Россия также активно прокладывает новые железнодорожные пути вдоль границ с Финляндии, Норвегии и к югу от Санкт-Петербурга до границы с Эстонией. По оценкам США, сейчас ежемесячно в ряды российской армии вступает около 30 тысяч новобранцев, что более 25 тысяч прошлым летом. Некоторые восточноевропейские спецслужбы считают, что эта цифра может достигать 40 тысяч в месяц. Новые части, размещенные на границах с НАТО, получают преимущественно современное вооружение, в то время как в Украину продолжают поступать преимущественно модернизированные советские образцы. Осенью этого года Россия продемонстрирует так сказать, новую военную мощь еще и во время ежегодных стратегических учений Запад, которые пройдут в регионах, граничащих со странами НАТО. Военные чиновники на восточном флаге Альянса прогнозируют, эти маневры будут направлены на устрашение Европы и утверждение России как важного игрока изменения архитектуры и европейской безопасности. И в этом устрашении в своих войнах Россия уже давно не одна. И вместе с дружками-диктаторами они уже не гнушаются признавать публично, да, ой, зла в действии, да, отрабатываем кровавые войны в тандеме. КНДР впервые подтвердила участие в войне против Украины и заявила о победе, в честь которой поставит памятники, а больше подошел бы крест на своем и прошлом, и настоящем и будущем. Ким Чен Ын лично отдал приказ отправить армию воевать с Россией против Украины. Подтвердил свое преступление, северокорейский лидер сообщил об этом южнокорейское информационное агентство Юнхаб, ссылаясь на северокорейское государственное информагентство КСНА. Подразделения наших вооруженных сил, которые участвовали в операции по освобождению Курской области, по приказу главы КНДР внесли важный вклад в освобождение территории Российской Федерации от украинских сил, говорится в заявлении КНДР. Решение принято после того, как руководство Пхеньяна пришло мол, к выводу, что нынешняя ситуация соответствует условиям, которые предусматривают взаимную оборону в рамках статьи 4 договора о всеобъемлющем стратегическом партнерстве, подписанном с Россией. В честь такой славной, как считает Ким, помощи и бесславных, как посчитали разведки потерь, Ким Чен Ин заявил, что вскоре в Пхеньяне установят памятник, представляющий героизм и храбрость северокорейских военных. А перед надгробиями погибших солдат возложат цветы и прочтут молитву о бессмертии. Ранее начальник российского генштаба Валера Герасимов также признал участие северокорейских войск в боях Курской области, которые воевали там бок о бок с россиянами и показали устойчивость и героизм. Отдаем должное героизм высокому уровню специальной подготовки самоотверженности корейских воинов, которые плечом к плечу с российскими бойцами защищали нашу родину, как со они, наверное, не поняли, где они были. Они с честью и доблестью исполнили свой долг, покрыв себя неувядаемой славой сказал давно увядший Владимир Путин, поблагодарив подразделения Корейской народной армии, принимавшие участие в разгроме группировки украинских боевиков, вторгшихся в Курскую область почти 9 месяцев назад. А правильно говорить, прогнулся перед боевыми рабами Кима за то, что те пришли спасать вторую армию мира от боев на их же территории. Российский народ никогда не забудет подвига корейских бойцов спецназа, точнее те, кто от этого народа еще останется. То ли субъектов, то ли объектов, как предмет своей гордости в российской Минобороны даже показали на видео. В РФ впервые официально явили народу военных КНДР, воюющих на их стороне. Видео обнародовало Минобороны России, отметив, что на кадрах показаны участвовавшие в освобождении Курской области северокорейские военные. В Госдепе она даже обеспокоены и настаивают, ну, куда-то приблизительно воздух, что Северная Корея должна забрать ай яй свои войска, ведь так она также несет ответственность. А РФ остановить любую поддержку КНДР. Мы обеспокоены прямой вовлеченностью КНДР в войну. Развертывание военных сил КНДР в России, любая поддержка, оказываемая Российской Федерации КНДР в ответ, должны прекратиться. Цитирует агентство слова своего собеседника. В Госдепе также отметили, что Россия, обучая солдат из КНДР, нарушает многочисленные резолюции Совбеза ООН. Но у Путина, как всегда, услышали и приняли все ровным счетом наоборот. И пообещали как раз таки оказать военную помощь КНДР, отметив эффективность совместного сотрудничества. Безусловно, у нас же действует наш договор. И по этому договору стороны, собственно, обязались Песков также прокомментировал заявление Зеленского о том, что подразделение ВСУ все еще присутствует в Курской области, несмотря на заявление РФ об освобождении региона. Он заявил, что стоит ориентироваться на данные Путина по этому поводу. А Путину ориентироваться на то, что прием таблеток пропускать не гоже. Ведь бои длятся не только на территории Курской области, которую уже почти 9 месяцев военная коллаба Путина и Кива освободить не может, но и на землях Белгородских, горячо не по весеннему. В Белгородской области пока еще России уже больше месяца продолжается боевая операция украинских военных. За это время ВСУ взяли под контроль пограничную санитарную полосу возле сел Поповка и Демидовка. Нанесли существенные потери российским войскам, а операция перешла в фазу позиционной обороны. Боевые действия ведет 225-й штурмовой полк ВСУ совместно с приданными подразделениями, включая 33-й штурмовой полк, возведенный стрелковым батальоном воздушных сил и 414-ю бригады Птахима Дяра, сообщил журналист Юрий Бутуса в своем телеграм-канале. По его данным, первоначально рейд планировался как внезапный удар для нанесения значительных Потерь противнику и отвлечения его сил по направлению российского наступления на Гуева и Горноль. Задача послам Бутуса успешно выполнена. Операция перешла в фазу позиционной обороны в лесном массиве, вдоль российских оборонных рубежей и укреплений типа зубы дракона. Украинские военные действуют малыми пехотными группами, и используют дроны при активной поддержке артиллерии, авиации и высокоточных ракет. Российское командование перебросило в район боевых действий значительные силы. В частности, три четвертую и сто двадцать восьмую мотострелковой бригады, восемьдесят третье мотострелковой по. Спецподразделения «Ахмат», что зря батальон 155-й бесславной бригады Морпехов, подразделение «Эспаньола» и даже подразделение ФСБ. Бутусов отметил, что российские войска понесли серьезные потери. 128-я и батальон 155-й, ну, конечно же, бригады, были выведены на пополнение. Только по данным 414-й бригады, украинские пилоты уничтожили более 100 единиц вражеской бронетехники. Бутусов также подчеркнул, что соотношение потерь сейчас значительно в пользу украинской стороны, а типа элитные подразделения. РФ Ахмат и Эспаньола не смогли выполнить на поставленные перед ними задачи, что, конечно, уже мало удивляет. Журналист призвал отметить госнаградами всех участников этой операции и подчеркнул, что каждое успешное военное действие должно быть завершено вовремя, учитывая, что главные задачи рейда уже выполнены. Выполняются задачи, и по законным военным целям Путина Брянск массированно атаковали беспилотники. Запылал российский военный завод Кремний-Л. Атаку на него подтвердили руководитель Центра противодействия дезинформации Пресс-НБО Андрей Коваленко на напомнив, для чего же функционирует эта единица российской оборонки. В Брянске снова был атакован неизвестными дронами завод «Кремний». На нем производится микроэлектроника для ракетных комплексов, для ЗРК «Панцирь», ракет «Искандер», а также для РЛС и РЭП и российских БПЛА. Уже много было атак, завод приостанавливал работу раньше. Завод, производящий, как мы услышали, микроэлектронику для российских военных нужд, в частности для ракетных комплексов и систем ПВО, уже атаковали буквально в январе этого года. В этот раз в ночь на 28 апреля в районе завода в российском Брянске прогремела серия мощных взрывов. По словам местных жителей российских пабликов, в городе зафиксировали не менее 10 бумов, которые были слышны в разных районах. О важности этой цели поведал в нашем эфире военный эксперт Роман Светан. Вот этот кремниел – это одна из приоритетных целей при уничтожении при выполнении боевых задач. Потому что действительно производит электронику, без которой практически ни одна ракета, ни один самолет в воздух не поднимется. Потому для нас очень важно минусовать такого рода заводы. У россиян их немного, их там несколько, там 3-4 такого уровня, по крайней мере. Один вот, в Белгородской области, он уже практически уничтожен. Второй в Брянске, до которого мы можем, по крайней мере, на данный момент дотянуться. В Брянске вот л есть как минимум там 10 подтвержденных попаданий уже, до какой степени технологический цикл будет остановлен. Я думаю, в течение определенного времени Генштаб уже доложит, или наше главное управление разведки доложит о выполнении этой задачи. Но если, если полностью не остановят, ну, значит будет еще один, еще один, еще один удар, пока полностью этот завод не будет, не будет уничтожен. Хотелось бы, конечно, ударов услышать, по крайней мере, ударов по еще одному серьезному такому, серьезной цели, то есть по углеводородке России. Российская Минобороны, в свою очередь, заявила о якобы уничтожении 115 беспилотников за ночь, из которых 102 именно над Брянской областью, также 9 над аннексированным Крымом, 2 над Курской областью, 1 над Белгородской, еще 1 над акваторией Черного моря. Тревожные мероприятия на плане ковер подлетели и в питерский аэропорт Пулково, а вот за 2 часа этой дроновой скатерти самобранки с 7.30 утра не могли никуда лететь порядка полсотни рейсов. Позже в Минобитых читались, как будто бы перехвате двух беспилотников над Ленинградской областью и еще двух над областью Новгородской. Интересно, как же в таких условиях Путин долетят его дружки на скрепный праздничек Победобесия 9 мая. В то же время у позорного путинского столба не проще казаться лидеры Армении, Беларуси, Китая, Кубы, Сербии, Словакии, Венесуэлы, Буркина фасо и Азербайджана. Среди списка гостей, продемонстрированного Путиным, российские сателиты, как видим, клиентские режимы и неприкрытые агенты Кремля. Соратники диктаторов как подтяжки либо поддерживают, либо висят. Ашот Наданян, армянский шахматист. Ирина Узлова. Наша программа «20 минут», друзья. Приходите к нам завтра. Пока подписывайтесь на YouTube 24-го. Оставьте свои лайки, комментарии. Всегда приятно с вами пообщаться. Берегите себя. Увидимся и победим.